Приветствую, друзья! Не буду много трепать языком и делать длинное вступление, как любят это делать многие. Сразу коротко и по делу о трех самых лучших пылесосов с аквафильтром в бюджетном сегменте. Чтобы вы понимали, это не полноценный получасовой обзор моделей пылесосов. Я кратко скажу о их плюсах и минусах. Пылесос Hoover Hype 1 610 019. Основные плюсы: относительно небольшой для данного типа пылесосов вес 5-8 кг, компактность, шестислойная фильтрация, включая ЭПА, моющийся, регулируемая мощность на корпусе, хранение насадок на трубке, рабочий радиус 8 метров. Минусы: слабая маневренность, немного не хватает мощности. Витек VT1833. Основные плюсы: доступность, высокая мощность, 5 ступеней фильтрации, телескопическая трубка из металла, универсальный набор насадок. Минусы: только горизонтальная парковка для хранения, шумная работа, Шиваки SVC 1748. Основные плюсы: регулирование мощности, регулятор на корпусе, автоматическое сматывание шнура, 2 цвета корпуса на выбор. Минусы: контейнер трудно очищать, так как есть бортик, и при сливе осадок остается на дне. Приходится несколько раз ополаскивать. Маленькие передние колеса, низкая маневренность, плохо переезжает через порожки. Нет автоматического отключения в случае опрокидывания.